теперь слова из песни Цоя, которые действительно подходят именно белорусской оппозиции. Солнце светит и растет трава, но тебе она не нужна. Все не так и все не то, когда твоя девушка больна. Прям гимн белорусских беглых. И если вы подумали, что девушка, которая больна, это про Тихановскую, то не факт. Там сейчас снова 3 девушки, как и в 20-м. Так что беглые, с чего начинали, к тому опять и вернулись. Кто из девушек больнее и больше склонен к постоянному нытью, Светлана Георгиевна или новоизбранные спикеры и вице-спикер их беглого парламента, а это некто Анжелика и, прости господи, Стася. И она даже не против, чтобы ее так называли. Ну, покажет время. Но тех, кто склонен слушать их нытье по любому поводу, а потом слушать сказки о том, что поводы для нытья точно скоро закончатся, потому что ради этого работают главные нытики оппозиции, становится все меньше.